Мало кто знает, что если в воду добавить нарезанную луковицу, 4 зубчика чеснока, нарезанный лайм, кусочек имбиря, 2 палочки корицы и кипятить 7 минут, то получится мощное домашнее средство, которое за считанные минуты избавит вас от кашля. Просто выпейте теплую чашку, и вы заметите, как мгновенно улучшится ваше дыхание. Этот настой является мощным природным отхаркивающим средством. Но помните, народные методы лишь снимают симптомы, а не лечат причину. Чтобы понять, не перерос ли кашель в скрытое воспаление или дефицит витаминов, нужно сдать базовые анализы. Сейчас это можно сделать с большой выгодой. Забирайте бонус 15 000 на любой чекап в приложении. Пишите слово «чекап» в комментариях, и я вышлю скидку вам. Пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь.